Степь издавна манила разных путешественников, ученых и просто искателей приключений. Со времен Великого Шелкового пути сохранилось немало свидетельств, записок, зарисовок известных странников. Что удалось им зафиксировать о кочевниках и оседлых народов Великой Степи на бумаге и в устном виде? Об этом в проекте «Скетчбук». Аккаунт Петр Чихачев. Возраст 37 лет. Место рождения Гатчина, Россия. Увлечения: география, иностранные языки, геология. Раздел «О себе». Настанет день, и густые туманы, заволакивающие от наших взоров обширную зону Центральной Азии, рассеются под влиянием яркого света науки. Геопозиция: река Иртыш, Восточный Казахстан. В казахской степи лето очень жаркое, а ночи отличаются весьма низкой температурой. Вероятно, это обстоятельство и особые свойства почвы делают местность неблагоприятной для разведения фруктовых деревьев. В Усть-Каменогорске было проведено много опытов с посадкой фруктовых деревьев, но результаты всегда оказывались плачевны. Яблони, вишневые деревья и даже дубы, несмотря на самый тщательный уход, быстро засыхали. Здесь не поднимаются высокие стволы деревьев, сливаясь над вашей головой своими вечно шумящими кронами. Нет здесь ни кустарников, ни трав, покрывающих лесную почву. Здесь все другое. Пред вами на отдельных бугорках поднимаются уродливые кусты саксаула. В верстах в 8 от места ночевки встретилось озеро, отделенное от Балхаша песчаным валом. Берега его поросли камышом, служащим притоном множеству гагар. Птицы эти очень ценятся киргизами за их будто бы вкусное мясо и серебристо-белую шкуру, которую подстилают под колено во время намаза. Климат и почва степной зоны отличаются необыкновенной сухостью. Реки быстро уменьшаются в своем объеме и скоро совсем прекращают течение, образуя ряд плесов или озер с солоноватой водой. Вследствие таких физических свойств степной зоны она не имеет никаких удобств для колонизации. Зато для экономического быта кочевников степная зона чрезвычайно важна. Здесь они имеют лучшие свои зимовки и хороший подножий корм. Саксаул – сущая драгоценность в степи и считается лучшим топливом для юрт. Солонцеватая почва, негодная для культуры, имеет большую ценность в глазах киргиз. Здесь не держится снег, оттого на солонцах не бывает гололедицы, этого непреоборимого бича намадов. Во-вторых, на солончаках растут такие травы, которые едятся с особенным удовольствием овцами, верблюдами и даже рогатым скотом.